Ну вот говорят, России речи, да березоньки, а я твои руки вижу, узловатые руки, жесткие, руки от стирки сморщенные, слезами горькие смоченные, качавшие, пеленавшие, на победу благословлявшие. Вижу пальцы твои сведенные, все заботы твои счастливые, все труды твои обыденные, все потери неисчислимые. Отдохнуть бы, да нет привычки, чтоб лежать на коленях праздно. Я куплю тебе рукавички, хочешь синие, хочешь красные. Не говори, не надо, мол, на что красота, старухи, я на сердце согреть бы рада натруженные твои руки, как спасение свое держу их, волнение не осилю. Добрые твои руки, прекрасные твои руки, матерь моя, Россия. Это чьё? Это Вероника Кушнова. А, ой, молодец. Я пенять на судьбу не вправе, годы милости вы ко мне. Если молодость есть вторая, лучше первой она вдвойне. Откровеннее и мудрее, проницательней и щедрей. Я горжусь и любуюсь ею, этой молодостью моей. Та подарком была не более, та у всех молодых была эту. Я по собственной воле и силой собственной добыла. Я в ее неизменность верю, от того, что моя она, от того, что душою своею оплатила ее сполна. Оксана, не стареют они. Они не стареют. Снегом одета, молчанием сковано, зимняя, звездная ночь подмосковная. Только попробуй получше прислушаться. Сразу молчание ночи нарушится. Сразу возникнут шелесты дальние, скрипы морозные, звоны хрустальные. В воздухе носятся шорохи странные. То ли гуляет большая медведица, то ли за дело взялась гололедица, ветки в чехольчике прячет стеклянные. Странные шорохи в воздухе носятся. Слышишь, как иней с ресниц осыпается? Слышишь, как сердце мое задыхается, в руки твои горячие бросится?